Леонид Яковлевич, скажите, пожалуйста, вы ведь последовательно утверждаете, я сейчас процитирую ваше последнее высказывание, что кровь мирного населения Донбасса на нас с вами, на нашей стране. Я цитирую вас. Вы можете сейчас прокомментировать увиденное, основываясь на том, что этот человек, он не ополченец, это мирный житель, и этот человек, сын погибшей матери, убитой женщины, говорит украинским воинам: уйдите отсюда, твари. В этой связи что вы скажете? Ну, в этой связи сначала мое соболезнование ему. Женщину сегодня всех, похоронили, несколько часов назад закончились похороны. Ему, всем родственникам и близким, тех, кто погибли с обеих сторон за эти дни, всем пострадавшим. То, что там происходит, это полный кошмар. Это полный кошмар. И я вот перед тем, как к вам ехать, я посмотрел через интернет украинское телевидение. Ну, я так мову не очень понимаю, когда они быстро говорят. Но, знаете, картинки не требовали перевода. Они показывают то же самое в Авдеевке. Вот ровно то же самое. Тоже погибшие, тоже мирные люди, которые... Ну, Авдеевка – это городок на территории подконтрольной Украине, да, который по Минским соглашениям отошел к Украине. То его обстреливают вообще только так, да. И понятно, что с обеих сторон это происходит. Война не бывает благородной. Война не бывает чистой. Война всегда грязь, преступление и мерзость. Всегда, да. И поэтому, понимаете, мне кажется, что выяснять, кто из них первый, это ДНР, ЛНР или Украина, первыми начали стрелять, кто первыми подтащили запрещенные калибры туда, это дело, ну, для меня недоступное, понимаете, это вот ОБСЕ, пускай разбирается, Совет Безопасности. Есть официальное заявление украинской стороны, они говорят, что они начали первыми, они начали этот повзучий наступ. Понимаете, ну, тем самым, естественно, спровоцировав ответную реакцию. Ну, просто мы уйдем вот в эти детали, этих заявлений с обеих сторон навалом. Вот с обеих сторон их очень много, да? Вот. Ну, хорошо. Значит, с обеих сторон очень много говорит, понимаете, вопрос в другом. Почему я считаю, что действительно вот на вас, на мне, на Жене, да, конечно, как на гражданах нашей страны лежит ответственность за тот кошмар, который там сейчас происходит. Вот я так считаю, да, на нас с вами, как на гражданах Российской Федерации. Вот почему. Потому что вот эта война ужасная, да, с жертвами с обеих сторон, с безобразиями, насилием и так далее, она не могла бы продолжаться больше там дня, если бы мы не поддерживали оружием, деньгами, людьми вот этих так называемых лидеров этих республик, понимаете, которые с моей точки зрения, у меня нет доказательств, но у меня мое впечатление, что это просто криминал. Вот просто криминал. Понимаете, ну если один из лидеров Донецкой Народной Республики, господин Пушилин, был до того, как бороться за свободу Донбасса, был региональным менеджером МММ, все помнят, что такое МММ, да? Вот он был региональным менеджером МММ, теперь он борется за свободу Донбасса, да? Я не верю этим людям. Леонид Яковлевич, кем был Захарченко? Кем был Захарченко до войны? Курями торговал, у него было 2 ларька. Понимаете, вот если бы мы не поддерживали этих людей, война бы там быстро закончилась. И она бы закончилась вовсе не геноцидом и прочим. Это все чушь собачья. Потому что есть пример. Был такой город Славянск, который долгое время оборонял наш преступник, как мне кажется, Гиркин, Стрелков-Гиркин, гражданин Российской Федерации, который за каким-то дьяволом на территории другой страны. У вас традиционно нет доказательств. У меня есть доказательства, простите. Он себя позиционировал как командира этой обороны, он гражданин Российской Федерации. Он еще до этого был обозревателем газеты «Завтра». Так вот, туда, в Славянск, обещал Рогозин поехать в окоп. Сказал, что все свои должности отдам ради счастья быть в окопе, оборонять Славянск. Не доехал почему-то. Так вот, когда выбили Гиркина из Славянска, когда его все-таки выбили, и туда вошла украинская армия, там не было никаких эксцессов, там наладилась нормальная жизнь, там нет никакой гуманитарной катастрофы. Нам нечего там делать, нашим ребятам нечего там делать. И вот то, что мы поддерживаем всех этих Захарченок, понимаете, которые там гигантские деньги пилят и так далее, вот в этом наша с вами и ваша
как гражданки Российской Федерации, и моя, как гражданина Российской Федерации, ответственность. Леонид Яковлевич, к вашей позиции можно было бы, секундочку, относиться сколько-нибудь серьезно, если бы только в рамках нашей программы вчера, позавчера, позапозавчера мы не показывали одиозные высказывания, но, увы, не одиозных, а действующих украинских политиков, которые, дайте я договорю, говорят, что люди заслуживают смерти, они станут украинцами, когда заговорят по-украински, их просто уничтожат. Оля, есть такой человек у нас, ну я не говорю сейчас о присутствующих, да, есть такой человек Жириновский, который вице-спикер, если не ошибаюсь, Государственной Думы. Какую ахинею, ну значит руководитель фракции, один из главных, да, один из главных в вашей этой самой Думе. Так вот, он несет такое... Он несет такое, за что в Нюрнберге, вообще не знаю, что бы с ним сделали, да? Он предлагал атомную бомбу на Стамбул, он предлагал захватить Киев, он чего только не предлагал, господи. Среди политиков есть люди умные в любой стране, а есть идиоты, понимаете? Есть идиоты обороны Украины, значит, он идиот. Очень может быть. Я как и многие официальные люди. Гражданин Украины. Я смотрю на наше правительство. Меня волнуют идиоты в нашем руководстве, а не в украинском. А украинском... Сколько можно этот бред слушать? Вы знаете, смотрите, вот когда показывают этого парня, Сергей, я не помню отчество, которого мать убили. Сергей Валерьевич. Сергей Валерьевич, да. Вот. Ну, естественно, любому нормальному человеку, я уверен, что и в этой студии, сказать, любому человеку понятно, что это вообще ужасно, да. И хотя даже вот, ну, те, у кого там есть родня, это само собой, а те, у кого нет там никакой родни, все равно вот здесь присутствующие все, я уверен, хотят, чтобы это дело закончилось, да. Но вот я не уверен, Лен, что нашим властям нужно, чтобы это закончилось. Я думаю, что нам нужно, чтобы это продолжалось. Мы очень много получаем, наше руководство получает очень много от этой войны. А что мы получаем? Получает консолидацию общества, получает врага, теперь Трампа. Сколько вы тут тренировались, ребята? 3 года Обаму дерьмом поливали. Значит, все как бы, теперь вроде нельзя американцев ругать, американцы вроде хорошие. Вам нельзя ругать американцев? Нет, вам нельзя. Ой, как нам вас жалко, как жалко. Эрдоган теперь вроде друг, а враг-то нужно же объяснять, почему у нас жизнь плохая. Поэтому я очень боюсь, что для наших властей нету такой сильной мотивации закончить. Точно так же, как нет мотивации закончить у руководства ДНР, ЛНР. Если представьте себе, что там заканчивается этот кошмар, куда эти Захарченки денутся? Кому они нафиг нужны?